Я обожнюю свою дружину і хочу, щоб у нас була спільна дитина. У нас є донька, біологічно вона від першого чоловіка дружини. Це, звичайно, не проблема. Я дав нашій дівчинці своє прізвище і дуже її люблю. Але не бачу перешкод мати ще дітей. Дружина не згодна, каже, що боїться, що я можу її покинути як перший її чоловік. І ще її непокоїть, що вона старша за мене, але фізично вона в мене молода і здорова, Максим. Мы встречаемся с очередной ситуацией, когда женщина не хочет рожать ребенка, опираясь на страхи на свой страх, что вдруг ее мужчина бросит. Безусловно, с этой темой хорошо поработать, отпустить эти страхи, потому что очень часто мы, обжигаясь, дуем на холодное. И здесь мы наблюдаем ситуацию, когда мужчина действительно любит свою женщину, он хочет от нее ребенка, он любит ее вот всю такой, как она есть, с ее малышом, который у нее есть от первого мужа. И ее он достаточно так опекает и нежно относится. То есть здесь есть очень много чувств, очень много искренних, очень много каких-то таких позитивно направленных эмоций. По поводу того, чтобы мужчины не бросали всего-навсего, есть замечательный такой простой-простой секрет долгих отношений. Долгие и гармоничные отношения у людей сохраняются в том случае, если люди готовы. Любую тему обсуждать до тех пор, пока они не придут к общему знаменателю. Всего-навсего нужно, даже если очень неприятная тема, даже если очень душещипательная. Не уходить, не убегать, а идти в глубину и разговаривать, договариваться, договариваться, выяснять, что не устраивает друг друга вот в сложившейся ситуации. Иногда после таких споров или таких выяснений отношений, рождается какая-то новая атмосфера. И в семье просто вот как озон после дождя очищение происходит. Это замечательно, когда люди могут правильно идти и вести какую-то конфликтную, такую сложную ситуацию и выходить из нее здоровым образом. То есть этой женщине всего-навсего нужно научиться быть в отношениях, сохранять их. Етак іскусство такое. Власне, і такі установки будуть формуватися так у дитини. Які стосунки вона бачить між батьками. Тобто таких вона буде прагнути, такі буде будувати. Так. Я вийшла заміж за Мішу, бо вважала, що в нього хороші гени. І діти у нас золоті. Я думаю, що обираючи чоловіка, єдине про що треба думати, це про майбутніх дітей. Наталія Віталіївна Наверное, да, это важный момент, чтобы муж был здоровым, чтобы от него было здоровое потомство. Но, наверное, это не самое главное для того, чтобы вы были счастливы и чтобы ваша семья была крепкой. А на самом деле, самое важное – это мужу и жене быть в гармоничных отношениях жить в любви и в согласии а дети это замечательные такие цветы нашей жизни которые живут с нами рядом и вот когда у пары у мамы и у папы замечательные отношения у них любовь это лучший пример для детей это лучшее что может быть и вовсе родители не должны жить для детей родители должны жить друг для друга чтобы подавать детям пример того как можно любить, как можно беречь друг друга и как можно заботиться о партнере. Это будет лучший пример. Когда же родители отправляют всю энергию на то, что заботятся о детях, они лишают себя очень ценной части своей жизни, межличностных отношений, парных, мужчины и женщины. А когда в семье растет ребенок, он должен наблюдать эти здоровые отношения любви папы и мамы. Ребенку это очень важно. Есть как бы неправильное мнение, что если папа с мамой в плохих отношениях, им нужно обязательно сохранить семью, потому что у них есть ребенок. Это не самый хороший пример для ребенка, когда родители лицемерят, когда они сдерживаются, когда у них под ковром очень много проблем. То есть ребенок все равно все это чувствует и. В ідеалі було б ж роззайтись і найти папі партнершу, а мамі партнера для здорових отношеній в любові і в согласі. Моя дружина завагітніла проти моєї волі. Тепер вимагає уваги до дитини. А яка увага, якщо я був не згоден? Без підпису. Безусловно, хорошо было бы делать это по согласию сторон, и хорошо, когда ребенка хотят оба супруга, то есть это в первую очередь хорошо для ребенка, потому что для ребенка очень важно, желанен он или нет. Но мне бы хотелось порекомендовать нашему герою простить свою супругу, и раз уж так случилось, и в их семье появился малыш, то не пенять на то, что Обманули несчастного папу, и в семью пришел ребеночек без его ведома. А принять ситуацию такой, как она есть, и заглянуть в глубину себя, почему, чего не хватает у него для того, чтобы поделиться отцовской любовью с малышом, пересмотреть свое видение, как-то по-другому взглянуть на жизнь и простить жену. Посмотрите на великолепного малыша, почувствувати к нему нотки любви. И І мені хотелось, хотілося, щоб мужчина смог полюбить своего ребенка. Надзвичайно, коли бажання мати дитину є одночасно і щирим, і осмисленим, дитина саме з такої родини вже приречена бути щасливою. А ми чекаємо на ваші історії та питання. Життя ще простіше. Не прощаємось. Я все время как-то вот беспокоилась э, по поводу наших отношений. Думки материальные и кожная зустричь в нашем житине Вы мы сами и замовляем. Всю жизнь мне всегда везло на мужчин. Меня очень многие любили. Ну, и я. Наверное, самая счастливая женщина, потому что у меня была школьная любовь. У меня была любовь с первого взгляда. Любовь, которая длилась долго. Но замуж почему-то так э, и никто не взял. Я очень люблю, чтобы мне мужчины дарили подарки. Как-то же цивилизация существует, уже, уже не поубивали все друг друга, хотя пытались многократно. Я узнала, что на самом деле у него есть жена и дочь. Сказал, что у него есть другая, он ее любит. Она подает на развод. Практически всегда любовный треугольник счастья никому из участников этого треугольника не приносит. Бути коханим та потрібним – необхідність для кожного. Здається, що приймати любов простіше, ніж її давати, але й тут є питання. Не кожен уміє насолоджуватись відносинами, не шукаючи в них проблем, не підозрюючи партнера і не тероризуючи недоречними ревнощами. Чоловіків тиранів потрібно або каструвати, або саджати до в'язниці. Не повинні мужчина біжать жінок. Хоть хрупкие, красивые. Когда поднимается высокий уровень страха, мы не можем осознавать и понимать, что происходит на самом деле. И мы не видим выхода, самое, что ужасное. Наши женщины, им не хватает любви, ласки. И на самом деле, к сожалению, это говорит о том, что самооценка этих женщин все-таки занижена. искала его с дочкой. Потом тянула домой пьяного. Жить с алкоголиком можно, только вот возникает вопрос, нужно ли с ним жить. Як роль, людина відводить себе у відносинах зі світом складається ще в дитинстві. Дитина кохана й улюблена в родині, приймає любов світу до себе як належне. Важно помнить взрослым, ну тим более родителям, о том, что внутри каждого ребенка испытывает целую бурю эмоций, и поэтому важно говорить с ними на языке чувств и эмоций. Захвастить свою дитину взрослым, дитина еще чувствует повагу и любовь до себе у родине, меньше шукает авторитетов на улице. Мы знаем о золотой молодежи, которая позволяет себе достаточно девиантное поведение. Семейное життя – шлях складной работы не только двух людей, человека и дружины, а и двух их родин. А мама – это сущий ужас. Она сказала, что я его сыну не подхожу, что смотрюсь на его как бы уровне ужасно. Я должна спасти сына. Но у нас отношения хорошие со свекровью. В последнее время у меня каждое утро для меня это каторга. Я очень боюсь стареть. Мы становимся бабушками, дедушками, это здорово. Кожний раз в любом возрасте, можно можна вещи, которые які будуть надохновляти, дозволяють нам жити очень такой красивой, интересной жизнью. Ми не підтримуємо жодної конкретної психологічної школи. Ми не підтримуємо релігійних течій. Наші експерти досвідчені практичні психологи самих різних напрямків. Щастя можна найти навіть в самій часи, времена, якщо не забувати звернутися к світу.